Псевдокіпіш армії 77-ї окремої аеромобільно-надніплянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з міста Нова Каховка Херсонської області. У 2022 році долучився до лав 88-го батальйону морської піхоти 35-ї окремої бригади морської піхоти. Брав участь у боях на Донеччині. За станом здоров'я звільнився із Лав Сил оборони України. А вже в січні 2025-го доєднався до лав вже 77-ї бригади ДШВ. Брав участь у бойових діях теж на Донеччині. В одному з вогневих контактів із ворогом отримав Лові та осколкові поранення. Нині проходить реабілітацію. Досвід, отриманий під час служби в лавах морської піхоти, став в нагоді армійцю вже на БЗВП в навчальному центрі ДШВ. Є деякі відмінності підготовці, але фундамент дуже схожий. При цьому не тільки сам вивчав нову інформацію та вміння, а й допомагав новачкам, які вперше долучились до війська. Направили вже 199-й на центр. Тось тобто дуже довольний там залпота, там були бойові ребята. с боевым досведом и уже брал тоже дополнительно шоу развивал себя чтобы понимать что к общем ну и зарекомендовал нормально получается был замком замком развода поставили меня и с ребятами работал для меня было проще намного ребята те которые новенькие приходили я старался работать и психологически с ними по разные ребята приходят с разными историями своей жизни потому что тот прожил 40 років бонус нас отобрали получается сделали молодых сделали до 30 отдельно, а нас уже более стариков 36 плюс и уже там до полтинника нас отдельно сделали и с нами работали. С это вставали нам, обрабатывали получается в основном калашмат, то есть 762 с ним работали в основном, вот это что по практику набирали, по, по окопам, от пив, пивишек э, тоже ну, немножко мало, мало ребят обучают в этом плане, я бы хотел бы, чтобы больше сделано было вот, на обороны, больше сейчас надо на оборону кидать, вот как я уже боевой досвид получил, напрямки опять же на боевом досвиде, что надо отрабатывать ребят с боевым досвидом, больше-больше вкидывать им, чтобы отрабатывали этих FPV, дроны, потому что этого мало. Ребята приходят, они теряются. І ти роботаєш тяжело, когда з тобою йде новое нове покоління. Я немножко у больше, чуть-чуть этого опыта. Мне легче, наприклад. Після проходження базової підготовки в навчальному центрі ДШВ вже далі. Кіпіш відправився на схід на Донеччину, брав участь в боях із ворогом на важливій ділянці біля села. Рідкодуб, на стиці Донецької, Луганської та Харківської областей. Ворог пильнував за переміщеннями українських десантників чи не на кожному кроці. Донецьке направлення були там, заходили. Они уже по ходу нас ждали. Это, я, ну, это моя личная доводы, что вот они уже нас ждали. Буквально после выгрузки, через полчаса, нас уже начали крупнокалибрным и певишки летать. Потом, трошки не, разобравшись, уже своя птичка летала, баба Яга. Тогда мы уже поняли, что это наша. И вот это практически мы потихонечку, маленькими, маленькими шагами по, поселу селу продвигались. И то пришлось на ночь залечь, потому что нас начали крупнокалибрным бахать реально бахать, серьезно. Мы в подвале пересидели, я все-таки в 10, начало 11 вышел на связь, что живы-здоровы, говорит, давайте продвигайтесь к ребятам дальше на позиции. Вот такая у нас история получается с этим всем. Ну, ну а то, что они за, за, ну как в этом плане, они в этом научились больше, они ныкаются и ходят один-два, один-два. Они заходят один-два, потому что я был в СП, мое дело было наблюдать, долаживать старшим, понимать, с какой стороны они заходят. Чи справа, чи слева, будем говорить, например, там, чи на 3 часа, чи на 12 часов, там, чи на поправка 9 на 50 хвилин, типа, ну, то есть... Корректировать, получается, приходилось каждые полчаса, каждые 20 минут приходилось. Но проблема другая. Прослушиваются радейки, потому что нас, к ним попадают наши радейки. Вот это проблема, что надо их сразу перепрошивать, сразу более связь нам делать лучше. Самый ближний, вот это последний был, как мы зашли в село, это получается плюс-минус 50-60 метров они от нас были. И вот это получился мой реальный бой, который я даже не ожидал, честно говоря. Ну, то есть это уже конкретный досвид получился. То есть их было 6 человек, они делили, полностью были по гражданке. Полностью, я не ожидавший. Просто РПС на него, автомат, и он заходит. Я давай старшим до, до, долаживать, ну, довел. Я говорю, так и так, говорю, он говорит, все, вперед. Это, говорит, не наши И пришлось с ними. И они потом, когда ближе-ближе, мы их начали придавливать, они начали отходить дальше на посадку, но ну, на посадку уже приняли наши хлопцы их. Сейчас отличается война, сейчас сами прекрасно все понимаешь, сейчас дроновая война. Сейчас поднимаешь ту голову над тобой, вот даже как я получается попал под скиды и в пиви, потом этот Орлан резко нарисовался, он хорошо корректирует, а я при нем а корректируется быстро все. Где ты, что ты, четко чтобы по нам уже лупить. Ну, вот это же ранение получил, получается, скидами. Все скидами шуровали, мы уже по кустам продвигались, чтобы где-то более-менее прислониться к каким-то стенкам, каким-то подвалам, чтобы более остаться все-таки живыми, да, выполнить свой долг до конца все-таки, чтобы получилось. Бо лупили, мама не горюй, ты голову поднимаешь, на тобой уже 5-6 дронов. И они так, хоп-хоп-хоп-хоп. То есть четко купили, будем говорить. И обманки умеет кидать. Пускай тоже это понимает, что бывает, скид идет. Обманка, просто как вот учебная. Бах, потому что когда я улиткой скрутился, получается, оно недалеко от меня бахнуло. Потом я уже слышу следующий скид, они по два скида, получается, ошурували второй скид, он получается как по воздуху немножко тяжелее. То есть уже различаешь, когда боевая граната, когда не боевая, она чувствуется этот момент все равно. Просто надо прислушиваться, получается, к самим уже вот этим клацаниям. Оно, а я же говорю, когда вот загружены, получается, камень легче или не легче. И оно, получается, слышно уже четко. Это я уже тогда понимал. И вот когда уже на выпряжение, получается, да, я услышал последний скид и решил просто уже уходить, потому что я понимаю, что у меня в кустах просто будет. И гранаты были, и воги были, все, они всем шуровали, все, что у них есть. Даже когда мы заскочили в подвал, потому что мы заскочили в четвером подвал, они нас спалили, нас спалил Орлан. И нас, получается, крупнокалиберным, 80-ка была, 120-ка была, и в пивишка залетала, скидами шуровали, так, нормаленько, не давали нам. Сейчас пока до ликования, потому что прострелена гамилка, дальше будет решать, потому что один осколок остался, его надо вытягивать. Думают, и боятся, чтобы не отрезать ногу, потому что я когда приехал на Ивак, они спросили, у меня нога была синяя. То есть она получается функция не работает как положено, и вот сейчас пока решает.